Привет! Сегодня ставим эксперимент. Итак, давай представим то, что ты оказался в лесу, где недавно прошел дождик, либо он идет прямо сейчас, как это происходит в данный момент. Тебе нужно развести костер, чтобы погреться, приготовить еду, ну и хоть как-то обустроить свой такой небольшой быт на время. Но вокруг все абсолютно сырое. И что мы будем делать? Если честно, я первый раз буду это делать. Я еще ни разу не разводил, чтобы прям вот во время дождя огонь. Я знаю некоторые принципы, какие-то там базовые, да, возможно, но на практике еще ни разу их не применял. Поэтому сегодня будем смотреть, как все это будет происходить. А самое главное, получится у меня это сделать или нет. Итак, во многих роликах, что я смотрел на ютубе, там показывают то, что нужно найти сначала березу, желательно, но она вообще вся мокрая. В общем, нужно найти березу и взять с нее бересты, потому что это самое сухое и классное для растопки, насколько я понимаю. Сейчас будем пробовать. Всю эту растопочку я положу в карман, чтобы она еще досохла и сохраняла свои самые целебные такие свойства нужные. Итак, с берестой я вроде как вопрос решил. Осталось набрать еще саму следующий этап после растопки. Судя по тому, что я нашел в интернете, надо брать с чего-то соснового, с елового. Вот такие вот ветки, которые стоят снизу. Да, слушайте, они реально сухие, вроде как. То есть за счет того, что они не лежат на земле, а то, что они вот там, они уже мертвые, то есть они уже не будут расти, но они внутри, по-моему, реально сухие. Да, смотрите. Теплая, если древесина теплая, значит она сухая. Если бы она хотя бы чуть-чуть охлаждала губы, тогда она была бы уже мокрая. В общем, на данный момент мне удалось добыть вот такие вот палочки. И вот такие тоже палки. Посмотрим. Но они, правда, сухие-сухие прям внутри. Я очень надеюсь, что получится все это дело развести. Я буду безумно рад, реально. Ну что, смотрим, что мы имеем. А мы имеем палочки, которые сосновые, еловые и так далее, уже мертвые, сухие должны быть, по идее. Но они только сверху влажные.
Потом потолще уже палочки. Это все будет растопкой. Потом у нас есть береста, которая в кармане, чтобы была теплая. И у нас есть вот такие вот еще сырые прям бревна. Их я буду забивать сейчас по кругу. Сейчас покажу, как и для чего. Итак, вот таким вот образом у нас получился как труба такая, как дымоход. И по идее огонь, когда я его подожгу снизу, должен будет за счет вот этой вот трубы начинать свое движение вверх. Тем самым подогревая вот эти вот ветки, и в дальнейшем уже будет он гореть. Растопка готова. Мелкие палочки тоже готовы. Здесь все вроде сделано. Я потихонечку начинаю приступать. Писать все это буду одним дублем, специально, чтобы посмотреть, получится или не получится. Я не знаю, правда. Я очень буду на это надеяться, потому что уже хочется себе хотя бы лапшички заварить, покушать. Для начала я выложу такую, как подстилку из древесины, которую я разрубил пополам, чтобы она тут еще была тоже сухая. А внутри она реально сухая, кстати. Все, дальше я так понимаю, то, что мы должны достать нашу теплую бересту. Вот он. Я сейчас камеру перенесу поближе еще. Говорил же то, что буду одним дублем писать, поэтому поближе еще хочу. Вот так вот. Сейчас я делаю как бы некий такой закладку, такую как колодец она называется. Выбираю самые тоненькие вот такие прутики и начинаю закладывать. Я очень надеюсь, что это получится. Вот так вот это выглядит сверху. То есть там внутри все заложено. Ну что, с Богом. Ё-моё, неужели реально получается? Смотрите, получается то, что
Смотрите, как горит. Обалдеть! Все сработало. Получается, береста, сухие сосны, вот эти вот снизу, которые растут, уже не живые. Их сламываешь, пополам примерно их разрубаешь и еще поменьше делаешь, потому что они внутри, правда, прям сухие. И все, и вуаля, и ты растопил. И огонь идет вверх. Обалдеть. Ну что я могу сказать? Я безумно просто вообще доволен, то, что получилось реально развести костер. Когда полностью лес сырой. У нас 2 дня примерно в Ленинградской области шли дожди проливные. И сейчас просто береста и еще несколько приемов, таких как вот эти вот сухие ветки, внутри которые сухие, которые в самом низу уже не живые на деревьях. Обалдеть. И все. Сейчас я поставил уже чайничек, он скоро будет готов. Кипит вода. Наконец-то я покушаю. Я очень рад, безумно просто. Честно, когда я шел, я не знал, получится или не получится. Но это на то и называется эксперимент, что я не являюсь каким-то экспертом там или еще кем-то по выживанию. Итак, что я хотел бы сказать в заключение. Прошло все отлично. Кстати, дождик прекратился. Когда я только приехал, еще ливень такой прям был нормальный. Все сырое, да, я согласен. Лес сырой, уже осень на дворе. Но возможно разжечь
огонь в лесу, в сыром, и даже во время дождя, как это сделал я. Поэтому я доволен исходом этого ролика, доволен тем, то, что получилось все. Поэтому спасибо, что досмотрели, если до конца, если было интересно. Дайте обратную связь в комментариях. Спасибо большое за просмотр.